Здравствуйте! Вы смотрите программу «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. В Якутске прошел форум соотечественников, живущих за пределами Якутии. Кто приехал, что обсудили и о чем договорились якутяне, расскажет наша гостья Татьяна Юманги-Имино, координатор Саха-диаспоры во Франции. Татьяна, здравствуйте. Здравствуйте. Нам известно, что вы относительно недавно живете за границей. Расскажите, как же вы оказались во Франции и чем вы там занимаетесь? Да, я недавно переехала во Францию, это 3 года назад. Я проработала здесь, в Якутии, в отделении Пенсионного фонда по республике Саха-Якутия. И, выйдя на пенсию, я переехала во Францию. Вы вышли замуж. Да. Поздравляю вас с этим Спасибо. событием. Многим сейчас не просто поддерживать связи с родной землей, когда они находятся за границей. А как же это удается вам? И как вы считаете, почему важна связь с исторической родиной? Ну, я бы не сказала, что настолько трудно, да, но я беру свой пример, поскольку благодаря интернету, благодаря тому, что есть социальные сети, благодаря тому, что есть WhatsApp, я постоянно в тесном контакте со своими друзьями, в первую очередь, конечно, со своей семьей. Но единственное, конечно, всем известно, что проблемы возникли с пандемией, когда границы закрылись, и у меня, конечно, разлука составила 1,5 года. Много ли якутян сейчас проживает во Франции? Если действительно их так много, есть ли у вас какие-то собрания, возможно, на которых вы что-то обсуждаете, встречаетесь, вспоминаете родину? Я думаю, что нас, якутян, очень много. Ну, по количеству я не могу сказать, но по отдельным контактам я могу сказать, что в каждом регионе Франции, а регионов во Франции это 79, практически во всех регионах есть наши соотечественники, якутяне. Ну, я как новый эмигрант, я, конечно же, контактирую и дружу с такими же, как я, которые относительно недавно переехали за границу. Ну вот сейчас в свете последних событий отношение к России, мягко говоря, изменилось. Как вы ощущаете лично, проживая в европейском государстве? Мне повезло, что я вышла за француза, который много лет, 15 лет прожил в России, на Байкале, и который глубоко-глубоко любит, обожает Россию, особенно Сибирь, Якутию. И, конечно же, и его окружение, и его семья также трепетно относятся к России, очень хорошо знают культуру России. И, конечно же, Якутия для них еще остается загадкой, и поэтому они очень хорошо ко мне относятся, очень уважают. И в моем лице они узнают о Якутии, узнают о людях. Ну, вот чисто в таком человеческом отношении, конечно же, у меня никаких трудностей не возникает. А если говорить о подавляющем большинстве народа, которым неизвестно, что такое Якутия, которые не знают, что такое Вы знаете, нет, во Франции очень хорошо вот именно вековые связи с Россией наложили свой отпечаток, и французы очень хорошо осведомлены, очень хорошо знают историю России, также очень хорошо они освоили Сибирь, поэтому имеют представление о нас, о русских, о якутянах. Поэтому я думаю, что таких вот проблем нет. И муж у меня работает в кинематографии, и, конечно же, его сфера деятельности связана с продюсерами с известными французскими режиссерами и журналистами, с писателями, которые действительно имеют особенный интерес к России, к Сибири, к Якутии. Поэтому у меня вот благодаря моему счастливому браку таких вот затруднений, трудностей нет. Давайте тогда поговорим и о форуме соотечественников, потому что он объединил большое количество якутян, которые проживают почти на всех континентах нашего с вами мира. Какие же темы обсуждались на этом форуме?
Это замечательный формат. Это в истории республики первый форум, который собрал соотечественников, проживающих за границей. И я, пользуясь случаем, хотела выразить благодарность правительству Республики Саха-Якутия, что дали нам возможность приехать и на таком высоком уровне встретиться, показать себя, обсудить и рассказать о своей деятельности, об общественной деятельности, выразить свою активную гражданскую позицию и при этом же заручиться поддержкой нашего правительства, наших руководителей и работать в взаимосвязи во имя мира и дружбы. Какие темы были особо интересны на этом форуме, если говорить об объединении народов? Возможно, представители диаспоры, скажем, которые проживают где-нибудь в Сербии, придерживаются одного мнения, нежели чем те, которые находятся где-нибудь в Канаде. И мы, разговаривая сейчас с вами, выясняем, что во Франции уже есть третье отношение к республике благодаря тому, что есть постоянный живой интерес к тому, что же такое загадочная Сибирь, загадочный север. Ну, знаете, программа форума была очень обширной, вопросы были очень все интересные, темы интересные, и поскольку это первый форум, конечно же, нам не хватило вот этих 2 дней, и практически мы общались 24 часа в сутки, мы знакомились с нашими, так скажем, аксакалами, которые возглавляют Саха-диаспору в Канаде, в Сербии, и для меня это был очень большой опыт, что я лично познакомилась, представила себя. И на форуме я выступила по теме «Якутия в объективе мирового сообщества». Давайте поговорим и о вашем супруге. Вы сами сказали, что он работает в сфере кинематографа. Есть ли какие-то задумки для того, чтобы создать, возможно, какой-то совместный творческий проект с якутянами? Вы знаете, задумки есть, причем как документальных фильмов, художественных фильмов и для репортажей для различных телеканалов Франции. Это интерес всегда возникает. Ну, в первую очередь, конечно же, французов привлекает уникальная северная природа, их привлекает интерес большой, имеют к традиционному образу жизни коренных народов, традиционный образ жизни якутов, как охота, рыбалка. И это всегда единственное. Конечно, реализация в этих планах помешала всем известная пандемия, к сожалению. Ну и учитывая нынешние обстоятельства, я не знаю, какой будет в дальнейшем, какая реализация. То есть пока мы не можем говорить о том, как и должны строиться отношения между людьми разных стран вот в сфере этих непростых событий? Я думаю, что в отношении вот то, что касается деятельности моего мужа, да, оно относится как бы к культуре. Здесь нет никаких преград и препонов, есть препоны только политические. Но вот скажите, когда живешь вдалеке от родины, то все происходящее здесь воспринимается, разумеется, по-другому, если бы вы жили в Якутии. Что, на ваш взгляд, якутянам следует развивать, на что нужно обратить внимание? И вот у вас есть уже многолетний опыт проживания в Европе, вы вернулись сюда. Что первое бросается в глаза, что вас удивляет? За 3 года проживания во Франции я бы хотела отмечать только положительные моменты в пользу России и в пользу Якутии. Ну, то, что касается... У меня сейчас идет процесс интеграции, и я себя чувствую в настоящее время, находясь во Франции, я себя чувствую не пенсионеркой, а студенткой, потому что это совершенно другое государство, да, и у меня сейчас как бы идет процесс интеграции в административном плане, где я
оформляю документы, вид на жительство, да, я вижу, как в префектуре меня принимают, да, потом есть опыт, первый опыт и впечатление от медицины французской. Я скажу, что в административном плане Россия идет впереди, благодаря тому, что создали вот электронный документооборот и все вопросы по всем сферам гражданину России сейчас гораздо легче. То есть войти в личный кабинет через госуслуги ты можешь получить все государственные услуги. Во Франции, к сожалению, такого нет. И вот медицина меня тоже поразила, и у меня такое негативное впечатление, что просто так попасть к врачу, к стоматологу, к терапевту очень сложно. Это надо записываться за 3-4, а порой и 6 месяцев. Поэтому у нас, конечно, такого нет. У нас здесь любая медицинская помощь оказывается оперативно. Можно обратиться в государственную поликлинику, да, или можно обратиться в какую-нибудь коммерческую медицинскую клинику. Во Франции с этим очень сложно. Даже вот в Париже, мы первые 2 года прожили в Париже. Сейчас мы после пандемии живем в сельской местности, и там еще хуже. Это вот для меня, конечно, такое печальное открытие. Кроме системы здравоохранения и удобства делопроизводства, зачем особенно вы скучаете, что находилось в Якутии? Вы знаете, честно скажу, что я пока не скучаю. Вот сейчас я себя ощущаю выпускницей школы, потому что мне нужно учить французский язык, да, мне нужно интегрироваться во французское общество, обретать новые знакомства. Поэтому вот у меня идет, наоборот, процесс такой, как бы дыхание, не знаю, это 2-е или 3-е. Ну, наверное, мне повезло, что судьба подарила такую возможность продлить свою молодость. И в конце нашей с вами беседы ваши пожелания соотечественникам якутянам. Этот год является очень знаменательным для якутян. Это столетие якутской автономии, и мы должны помнить и продолжать наследие первых руководителей Якутской ССР. Наш первый президент Михаил Николаев на праздновании 145-летия великого сына якутского народа, основателя якутской литературы, отметил, что Алексей Кулаковский – духовный лидер Якутии. И вся жизнь Алексея Кулаковского – наглядный пример для подражания. Его образ – это символ для народа. А для меня также символом якутского народа является наш современник Михаил Николаев и наш первый президент, заложивший фундамент современного развития республики. И я бы хотела обратиться, скорее всего, не к простым гражданам, не к простым нашим якутянам, а обратиться в первую очередь к нашим народным депутатам Государственного собрания Ильтумен, государственным руководителям. Хотела бы пожелать им служить интересам народа, быть вместе с простыми людьми, как завещали Платон Аюнский, Исидор Барахов, Максим Амосов, исполнять заветы Алексея Кулаковского во имя народа и процветания нашей республики Саха-Якутия. А моим соотечественникам я пожелаю мира, счастья, берегите друг друга, берегите своих детей. Пожелаю заботиться и уважать старшее поколение, которое достойно вынесло тяготы войны и трудились, не жалея себя, не покладая рук, ради нас, будущих потомков. От всей души желаю укрепления семейных ценностей. Пусть будет больше крепких и счастливых семей. Благодарю вас за эти пожелания. Спасибо за то, что согласились стать гостьей нашего интервью. Как знать, возможно, после просмотра нашей с вами беседы многие сделали для себя необходимые выводы. Я тоже очень благодарна этой возможности. Напомню, вы смотрели актуальное интервью. Берегите себя. До встречи.